Почему мы решили вот таким образом сегодня поздравить и выдать сертификаты ребятам? А, потому что я думаю, что это важно, когда мы внедряем абсолютно новый подход патрульной полиции. Несмотря на то, что очень жарко, а мы решили покататься вместе с ребятами на великах и доказать, что велосипеды тоже хороший инструмент для того, чтобы, например, в первую очередь, чтобы когда есть ДТП, есть много машин. Велосипедисты, особенно в больших городах, в пробках, очень быстро доезжают и оформляют. Они будут патрулировать в парках, они будут патрулировать в центре Львова, например, ивано франковска И вы знаете, велосипед, и патрульный который а, патрулирует улицу или парк или центр города старого города на велосипеде а, очень важный элемент тоже а, сближение вближение с людьми в коммуникации а, потому что в первую очередь мы должны а, доказывать что а, коммуникация с нашими гражданами это одном это приоритет для полицейских и второе, конечно, это здоровый образ жизни, который э, должен тоже вот, презентовать патрульные. Это только первая волна, потом уже будет вторая волна ребят, тоже тренера, вот эти ребята тоже тренеры, которые приедут в свои города, в Хмельницкий, в Ивано-Франковск, в в Одессе, и там тоже будут э, выдавать эти навыки, которые наши замечательные канадские коллеги, э,

Ми співчуваємо що патруля в Україні не було тому, і в принципі хлопцям і дівчатам для того, щоб набути необхідні навички і знання. Друга хвиля, яка ще додатково двадцять 20... і з високими результатами пройшли даний тренер. Вітаю! Можете показати. Ми їх видаємо сертифікати, реально для. патрульных, которые имеют право патрулировать на великах. Денис Викторов, Ласька. А вы? Патруль. Ты Ласька, да? Слушайте, Поздравляю. Украина. Velká